Кажется, мы выросли, мама, но не прекращаем лица. Время сглаживает движение, но заостряет лица. Больше мы не порох и мед. Мы брусчатка, дерево и корица. У красивых детей, что ты знала, мама, новые красивые дети. Мы их любим фотографировать в нужном свете. Жизнь мне живущего, вот что ясно. По истечении первой трети. Все, чего я боялся в детстве, теперь нелепее толстяков, сукулели, Даже признаки будущего распада закономерны на самом деле. Очень страшно не умереть молодым. Но, как видишь, мы это преодолели. Я один себе Джеки Чан, теперь я один себе Санта Клаус. Все, чему я учусь, все мое занятие структурировать брак и хаос. Все, чему я учусь, мама, мастерство поддержания. Пауз. Что касается женщин, мама, здесь все от Рира до Всякий раз, когда в дом ко мне заявляется броская, деловая, передовая, мы рыдаем об ним голыми, содрогаясь и подбывая. Что до счастья, оно результат воздействия седатива или токсина. Для меня это чувство, в котором едешь в ночном токсина на пересечении 42-й, 50-й от и или токсина. Редко где еще твоя смертность и заменяемость обнажают себя так сильно. Иногда я кажу себя полководцем в ссылке, иногда сонным семенем среди злака. В мире правящий лицевой, все, что занимает меня, не знаю. Барабанщики бытия крутят палочки в воздухе надо мной, ожидая чего-то знать. твоя не смогла бы спасти меня от чего-либо, не спасла ведь. На мою долю выпало столько тонн красоты, что должно было так расплавить. Но теперь я сяду к тебе пустой, и весь век ее стану славить.